Здравствуйте! За окнами рассветает, наступает новый день. Но я для начала хочу показать, как прошел остаток вчерашнего вечера. И контактировали мои зверюшки. Ну, и несколько кадриков более раннего утра нынешнего дня. Сейчас покажу. Ну вот, пообщались, пообнимались, а кормить Пушу я решил на окошке. Ну, так, чтобы никто не доставал, не приставал. Правда, Бунька и Веська еще с улицы не вернулись. Насыпала ей паштетика и немножко корма сухого. В клинике, говорят, она ела только паштет. Ну, не знаю, не знаю. Привыкнуть, наверное, постепенно. Да, это действительно скелет с головой на тонких ножках. Насколько же она тощая, это кошмар какой-то. Ну, не знаю, может, ее другие кошки в клинике объедали. Там же их куча целая. Всех привечают. Ну, а сейчас будет возможность подкрепиться от ЕС. Но чувствую, что мне каждую кормежку придется контролировать, потому что вот этот паштет, что Ника привезла, он настолько аппетитно пахнет. Вот Карька находится сейчас под кроватью, куда, кстати, кошака уже успела прогуляться. Карька ее обнюхала, нормально среагировала. Ну, вот сейчас молодежь вернется, Бонифаций с Витькой. Вот интересно, что дальше будет. Не скажу, чтобы она так это набросилась на корм с какой-то бешеной активностью. Ну, вроде как хорошо хомячит. Вот не знаю, стоит ли ей ставить отдельную мисочку с водой на подоконник, или она привыкнет к общему водопою. Ну, сейчас посмотрим. Если сумеет добраться до миски, что установлено для всех, то хорошо. Но если нет, то еще одну плошечку с водой поставлю. Смешная она. Нет, у меня было несколько вариантов для ее имени. Ну, по-моему, Пуша. Впрочем, посмотрим. Может, она все-таки Плутя. Но это выяснится буквально на днях. Так, тебе еще нос надо закапывать. У тебя насморк. Будем с ним бороться. Ой, ладно. Ну, как я рада, что приехала. Я уж не ждала, честно говоря. Ладно, посмотрим, как дальше сложится. Все, наелась. Чудилка ты маленькая. Я с нетерпением Бонифация жду. Как он к этому созданию отнесется. Он ушел на прогулку. Ну, вероятно, скоро возникнет, поцарапается в дверь. И посмотрим, что будет дальше. Чудышка. Первой с улицы вернулась Веська. Бунька где-то еще шастает. Взяла котенка на руки, прежде чем ее запустить. Дала обнюхаться. Ну, не скажу, чтобы котейка была в восторге от нового знакомства. Она заторопилась вновь к своей мисочке для того, чтобы дохомячить корм. Веська поскуливала. Куда? Рано. Видимо, с тем, чтобы чем-то поживиться. Ну, пожалуй, все пока нормально. Малышка четко знает, что делиться особо ни с кем не стоит. Надо массу набирать. А Веське не терпится познакомиться поближе. Ну, не шарахается, особо так не боится, хотя явно не доверяет. Веська, все. Новый член семьи. Так что будь, пожалуйста, более благоразумной. Она совсем маленькая, тощенькая, хиленькая. Надо ее холить или лелеять. Чем мы постараемся заняться. Вроде как не шарахается.
Да, мне тоже жалко. Ладно. Все образуется. Ну вот любопытно, как Бонифаций к тебе отнесется. А он все еще на прогулке. Ну что ж, дождемся коварного кота. Вот как тебе на ночь получше пристроить? Ника оставила переноску. Ну, не думаю, что будет хорошо, если ты в ней устроишься. Надо что-нибудь тебе подыскать. Сейчас займусь. Ну, а пока ты на моей подушке устроилась. Ладно. Все обустроится, все определится. И уверен, что все будет хорошо. Ну, какая же худышка. Лопай, лопай давай. Кстати, водичку она уже хорошо попила. Узнала, где общий водопой. Надо до водички еще подлить. Ну, уже третий подход к мисочке сделала. Только не очень сдержался. Ах, чудо-чудо. Диво дивное возникло у меня в избушке. Как же я рада. Вот и то, чего я больше всего опасалась. Контакт Бони и малявки. Боня только что вернулся. Открыла ему дверь, взяв малышку на руки. И он от нее шарахнулся. Забрался на полку, а та вернула к своим мисочкам. Все-таки воду ей поставила отдельно от остальных. Кое-что осталось с пищи. И приготовила для сна меховую шапку, чтобы кошак в ней устроилась. Ну ты чего? Она же маленькая. Надо любить, холить и лелеять. Ну, Бонь, я вас всех люблю. Вы все у меня славненькие, хорошенькие. Но ведь это скелет на ножках. Ее надо опекать, помогать. Ну ладно. Надеюсь, ты будешь лоялен. Вы все подружитесь. Нет, ну, конечно, приятно быть самым любимым, обожаемым котом в избушке. Что А ты представляешь, как у него бы жизнь дальше сложилась? Если бы не увидела это маленькое чудо в Никином видео, ей бы, вероятно, совсем плохо пришлось. Оказывается, ее как-то разбрали уже в добрые руки, но потом вернули из-за того, что она не ходит в лоток. Не знаю, не знаю. Разберемся как-нибудь. Бонифаций, я в тебя верю. Все-таки истинно сказано. Путь к сердцу мужчины лежит через его желудок. Насыпала Бонифацию еще корма, добавила немножко вкусняшек, и он вроде как отвлекся от своих нерадостных мыслей. А малявка расположилась на ноутбуке. Да, Бонька тоже любит это место. Ох, нам бы эту ночку продержаться. Да. А дальше все образуется, претерпится, все будет хорошо. Уверена, на 100% уверена. Ну, ты уже не сопишь, носика тебе закапала. Вот только любопытно, как спаться тебе будет сегодня. И сколько раз за ночь мне придется вставать. Ну, посмотрим, поглядим. Все это выяснится. Бонь, ну что такой напряженный? Расслабься, парень. Все хорошо. Все просто замечательно. Так, пойди попей водички, и все будет просто великолепно. Ну, вечерний водопой, а там уж спать отправляться. Это какой-то явно напряженный. Ну, летим на Мии. Я уверен, что ничего нехорошего не произойдет.
И вот наступило первое утро в избушке после появления этого маленького чуда. Ну, не скажу, чтобы ночью у меня прошло спокойно, да равно как и у всех. Карька приняла малышку достаточно благожелательно, обнюхала. Ну, правда, очень быстро поняв, что с таким комком с ее кубатурой играть не стоит, устранилась под кроватку спать. Весь от малявки без ума. Всю ночь она поскуливала, я имею в виду Вичку, и пыталась забраться ко мне на кровать передними лапами, чтобы ее потрогать, вот как сейчас. Вот сейчас малышка оказалась у меня на коленочках. До этого здесь сидел Бонифаций, он только что отправился гулять. Поскребся в дверь, решил пройтись немного. Но он, пожалуй, единственный из всех, кто не совсем благожелательно принял малышку. Засел на полке с вазой сытой змей, и пока она валялась у меня на кровати, ворчал. Не рычал, а вот именно ворчал, издавая какие-то утробные звуки. Ночью он демонстративно спать со мной не залег. Так, ну ты куда? На окно? Тоже дело хорошее. Весь тебе туда нельзя. Так вот, порычал он, поворчал. И демонстративно, вместо того, чтобы лечь, как обычно, у меня в ногах, отправился спать на кресло. Сместив оттуда Вещичку. Вещичка валялась на полу, поэтому спала, естественно, плохо и беспокоила котеночка. Естественно, и меня. В 3 часа я уже полностью поднялась с постели, потому что мне показалось, что киса хочет кушать. Пришлось идти на веранду, достала ее паштетик, быстренько подогрела, поставила на окошко. Киса действительно хотела кушать. Потом она захотела пить. Потом полчасика шлялась по моей кровати, а я, сидя около печки, наблюдал, как все это происходит. И, наконец, телодвижения показали, что пора ребенка сажать на горшок, то бишь относить в лоток. Делишки были проделаны скоро и споро, после чего вроде как бы мы завалились спать. Но ребенок решил сменить место дислокации, и кошака улеглась у меня в изголовье. Да, какое-то у нее тяжелое дыхание. Пыталась мяукнуть несколько раз, когда ее гладила, но раздавались какие-то нечленораздельные звуки. К тому же мое ухо всю дорогу щекотали усища. Усища у нас замечательные. Ой, ничего, Боня претерпится. Ну, а Веська уже начала пытаться играть с малышкой, причем так, что та от нее пытается скрываться. А эта собака может залюбить как следует. Впрочем, не думаю, что это произойдет, потому что малышка все-таки сама себе на уме. Но такой скелетик, к ней прикасаться-то боязно. Если бы не шерстка, по ней можно было бы анатомию кошачьих изучать. Ну что, чудушка, хорошо тебе на моем телефоне, что на зарядке стоит. Скоро нос будем закапывать. Вон твои капельки стоят. Хорошо устроилась. Ну вот, кошка не на ладошке, но на телефошке. Ну что, дайте поиграть. Нет уж, пускай сначала адаптируется. Ну, не скажу, что Пуша, я так назвала это маленькое чудо, страдает отсутствием аппетита, что при ее габаритах, столь мелких, весьма и весьма актуально. Ничка говорила, надо ей пальчиком помогать. Ну, хомячит вовсю. Хрум-хрум. Водичка, естественно, также стоит на окне. И расположила здесь кошатка, чтобы никто ей не помогал кушать. Она справится. Бонь, ну вот все-таки... Да ладно тебе. Ну, она маленькая, несчастненькая. Ты вон какую бугай у меня вымахал. Красавица. Ну, очень надеюсь, что ты проявишь нужные чувства в отношении малышки. А малышка, кстати, весьма спора. Нет, вот из-под тебя телефон
Позволь, я уберу, а, Бунчик. У тебя-то вес совершенно иной. Пусть здесь лучше лежит. Ты мой хороший. Ну, а Веська прям извилялась вся. Вот дайте и кошаку. Кошак чувствует себя, по-моему, не так уж и плохо. Давай, ешь. Слопаешь, добавки положу. Приятно смотреть, как кушает. Ну что, гулять скоро собираемся. Вот не знаю, как-то мне все-таки Бунечку оставлять вдвоем с малышкой не особо-то спокойно. Как бы он каких диверсий не предпринял. Хотя странно думать подобное про этого замечательного кота. Но ревность это такое чувство. Опять же, чувство собственника. Ничего, все утрясется и образуется. После сытного завтрака Уша решила привести себя в порядок. Вот уж не ожидала, что у нее так ловко это будет получаться. Правильно. Капельки мы уже закапали. Теперь надо нос помыть. Что, уже все? Расчесала локоны. Молодец. Нравится ей сидеть на ноутбуке. Приятное местечко с сыновочкой. И на кроватку тоже слазить можно. Кстати, она совершенно спокойно на нее запрыгивает с пола. Казалось бы, при таких мелких габаритах. Ну, а Весе не имелось пообщаться. Дайте. Почему-то я думала, что Бонька будет себя подобным образом вести. Но он пока блетет нейтралитет, но явно не особенно доволен. Да, давайте на меня заползем. Все вместе. Нет, ребят, все. Мне одеваться и уходить уже надо. Сегодня же автолавка приедет, Карь. Косточки привезут. Ну. Дай-ка я пушку сниму. Сначала думала ее все-таки Плутей назвать, но не, скорее всего, Пуша. Что? Нельзя тебе на кровать? Котам можно, кошкам можно, собакам нет. А вот это уже заявочка. Поскитавшись по обширной кровати, Пуша устроилась на Бонькином местечке. Обиженный кот смотрит в окно. Ну что ж, местечко-то належное. И вот как теперь Бонифаций все это воспринят? Девушкам надо уступать? Ну, с этой точки зрения все правильно. Ай. Облизала тебе Веська от хвоста до носика. Попила водички. И сейчас наверняка будет продолжать. Кошака не убегает. Не скажу, чтобы ей нравились такие обильные ласки. Ну что, Бонька, пришлось тебе претерпеть, да? Одна радость посмотреть в окошко на птичек. Опять начинается. Пей, перестань. Вот ее затискала уже. Бедная кошка. Я сегодня поутру пытался ее расчесать, но опять шерстку привели совершенно в иное состояние. Ну, вроде тебе как нравится. Так вот, где теперь Бонь будет валяться? Бедный кот. Вся хвостатая компания, включая Бонифация, устремилась на улицу. А вот и он, красавец, на подиуме. Ага, птичку захотел поймать, наивный. Нет, они проворнее. Снова снежок, заметает, и сильный ветер начинает подниматься. Ну, ничего страшного. Сейчас, уши торчат, обозначился за сугробчиком. Иди ко мне. Несчастненький ты мой. Конкурентка у тебя объявилась. Ну, ничего.
Только на елочку забраться, там душ отвезти. Да, Пушке еще не скоро по снежку гулять. Я ее намерен долгое время держать дома, никуда не вытаскивать, потому что такой мышечной массой, если это можно мышечной массой назвать, в холода на улице делать нечего. То ли дело Бонечка. Любимая игра в белочку. Пойди найди тут котика. Нашла. Устроился уютно. Ну, у него тут многоэтажный шалаш. Даже Веська не найдет. Ну уж даже если не найдет, то точно не достанет. Ну ладно, скоро автолавка. Радик уже меня поприветствовал и явно дал понять, что в днях недели разбирается, а потому с меня сегодня гости. Но пока машинка еще не пришла, водички в дом притащить, дровишками запастись. И вообще сегодня никуда уходить не собираюсь. Надо побольше времени пробыть с малявкой. Привет! Ну что, Костя. О, ничего себе, Артем устроился. А что даже не гудели? Гудели. У тебя ветром сносит. Так, раздача слонов. Первый пошел. Вот так вот. Все нормально. Ты знаешь, сейчас расскажу. Давай. Кари. Ну, скорее. Так, Веся. Все, тачку вести будет легче. Ты знаешь, не давал мне спать. Пошла Ника. Решили взвесить Пушу. Вот действительно, Пуша. 686. 685. Ну, вот надо... Это в зависимости от того, как она хвост держит. Через денечек взвешивать и смотреть за динамикой. Все, уезжает автолавка. Эх, ушли мы, не создали компанию. Артем сейчас сюда придет, его в окошко видела. Ну, мне главное, чтобы они с Бонькой хорошо поладили. Главное, чтобы она выздоровела. Это естественно. Да. А Боня ее ворчал. Понимаешь, он не то чтобы рычал. Он просто засел около сытого змея на полку. Погреться? Нет, оставьте пакет. А я тоже пойду наливать, там все бутылки не лезут. Так, ну переноску я тогда вечером захвачу, оставлю вас в прихожей. Ну, хорошо. Ладно. Как тебе памятник? Ну, я не выспался, ей-богу. Веська постоянно к ней приставала, попискивала, лезла ко мне на кровать с этой пообщаться. Потом я ее кормила и выгуливала где-то 3:30. Ну, в общем, затянулся часика так на 1,5. Ну, А водичка? все стоит. Кстати, этот сухой корм, что Ксения передала, она великолепно ест. Ну, хорошо, то есть ей надо... Хрустит. Тут он как бы и повлажнее. Нет, ну сухой я буду постоянно держать у нее в миске, а этот докладывать по мере пожирания. Ну ладно, значит, мне сегодня с кубиком гулять. Давайте, покедушки. Ну что, пойду кости сортировать, в холодильник раскладывать. Кстати, надо еще дятлу косточку привязать на можжевельник, как в прошлом году. За орешками он вчера один раз пролетал, но мне не до съемок было. А уж теперь и подавно не до того. Чудо-то мое стрижное. Ладно, давай весы. Все, молодец. Записать надо цифры. И взвешивать тебя, да, регулярно. Далеко их убирать не стану. Веся, отдай. Дай сюда. У тебя там лопатка недогрызанная валяется. Вообще-то это кусь для дятла. Но раз уж Боня ее облюбовал, то я возьму другую. Веся, хорошего понемножку. Не, ну раз Боня эту добычу для себя выбрал, придется оставить ему. Может, добрее будет. И так начнут на Пушку обижаться. Что? А вот как тебя с ней оставлять, когда я пойду гулять с кубиком, я не знаю. Ты ее затискаешь. Коварная моя. Что, все? Ну, ладно. Песе нельзя. А, это он лапки облет обморозил. Ну что ж, придется достать из холодильника для дятла другую косточку. Эту Боньке оставить. А потом кому-нибудь и погрызть чего останется, после того, как мясо исчезнет. Так, ну все. Делишки на улице закончены. Я собираюсь в избушку. Вы как?
Никак? Ха. А я думаю, что это у меня весь плед перебаламучен. С Бонифацием забавляетесь. Понь, пойдем домой. Нет? Да ладно тебе. Пошли. Ну, с Пушей пообщаешься. Так или иначе. Жить-то вместе предстоит. Ну что, остаетесь кости свои охранять? Первый заход уже закончен. Остались огрызочки. Но их надо беречь от сорок. Радик довольно тявкает, дед за забором. Бонька, пошли домой. Какую ж там? Кнопка появилась. Вот уж. Доплыла по снегам. Не ожидала. Ну все, теперь собаки надолго тут зависнут. Бонь, пускай они развлекаются. Пошли. Эта банда тут сейчас будет хулиганить, раскидывать снег, кувыркаться. Гляди, еще и тебя искупают хорошенечко. Ну все. Ну надо же, моя устойчивая собака. Вот уж кого не ожидал сегодня увидеть, так это ее. Это ж надо через такие сугробы пробраться. И откуда? Через ручей. Но тем не менее. Кнопочка здесь. Ладно, надо идти к малявке, смотреть, что и как, и еще разочек покормить. Ну, а тут веселье. Да, ребенок отсутствием аппетита не страдает. Нет, весьма радует. Ну, надо же. 687 грамм. Это если с хвостом. Маленькое тельце. Надо отъедаться. Тем более, что зима. Зима снежная и долгая. Записала все данные по взвешиванию, указав дату. Сегодня 29 ноября. А так в окошко выглянешь и не скажешь. Хотя на улицу малявке еще совсем не скоро придется выходить. Надо сначала окрепнуть, выздороветь. Ну, с таким аппетитом, я думаю, дело на лад пойдет достаточно скоро. Гарри желает познакомиться с котенком поближе. А котенок исследует комнату. Ну еще бы. Столько полок. Есть где полазить. Ай, что повалить. Так. Уж если Бонька приучился достаточно аккуратно здесь перемещаться, то сколько мне еще предстоит подбирать всяких сувениров, которые будут свалены благодаря этому маленькому существу. Ну, удобно устроился на креслице. Так. Вот с инструментом. Да нет, надеюсь, ничего не произойдет. Переноску надо сегодня к ребятам занести. Да, судя по всему, тут контакт обретен. Эх, вот Бонифаций бы принял кошаку. Да люблю. Хорошая ты моя. Веська носится с кнопкой на улице. Бонифаций за ними явно наблюдает. А может быть, на птичек посягает. А за окнами метет. Ох, как метет. Прогулка с Кубиком сегодня явно будет достаточно снежной, ветреной. Боюсь, что не особо из-за этого продолжительной. Первый раз решила попробовать перевернуть при съемке экран на себя. Потому что встать не могу, но показать вот это вот хотелось бы. Я тут, бог знает сколько, уже монтирую ролик, и всю дорогу Пуша изображает погон или эполет у меня на плече. Да, периодически мяукая, потому что рядом еще Веська разлеглась у меня на коленках. Ну, вот так вот. Приходится работать с телефоном для того, чтобы хоть что-то сделать. Да, не очень-то привычно всем этим заниматься. Бонька отправился на прогулку, как обычно, под кроватью. Ну, а мы тут теперь все вместе творчеством занимаемся, если это можно так назвать. И она с меня не слезает. Достаточно долго уже. И, честно говоря, даже вставать неохота, потому что, как бы вещи показать. И эта умильная рожица нас не оставляет. Она все время находится рядом.
переверну. Ну вот. Попробуй тут встань с креслица. А ведь пора вставать-то. Печку надо топить. Ой. Я шлифовать опять. А потом еще и с кубиком гулять. Да, веселая жизнь пошла. Начиная с нынешнего, с прошлого вечера. Бонька нагулялся и вернулся с улицы домой. О, холодная шкурка. Слушай, как же мне неохота в эту ветрюку отправляться куда-то на прогулку в Савиный Дол. Ну, надо. Ну что, Малявкин на кроватке. И мы тут с ней пытались немножко поиграть. Вися тоже хотела принять участие, но на кровати ее не пустила. Нет, конечно, надо тельце наедать, но заодно и тренинг, потому что мышечная масса должна быть активной. Ну, в чем, а в резвости котейки не откажешь. И хватка у нее мертвая. Все, растерзать, раскусать. Не отпустит. Я уже убедилась, что она действительно достаточно цепкая. Для такого маленького скелетика весьма резвая и активная. Все, это надолго. Вцепилась с коготочками. Нет, обманула. Ох, ну усищу у тебя. Конечно. Нет, ей комплимент, она меня обыгрывает. Будет рыбок? Соблазнительно. И вполне доступно. Нет, так неинтересно. Ладно. Вот голову себе ломаю, как мне уходить. Я боюсь вставлять ее с Веськой, потому что это ведь действительно начнется с ней заигрывать и заскочит на кровать, где кошак спасается, и то и некуда будет деваться. Как бы никто не пострадал. Что до Кари, тут я спокойно полностью. Бонька, достоинства. Он, естественно, не посягнет на малышку. Никак ее не обидит. Виська, скорее всего, тебе на веранде придется оставаться. Да, при запертой наружной двери. Ладно, ухайдухать малышку, чтобы она без меня не скучала. Впрочем, отсутствовать долго я не собираюсь. До прогулки с псом печку не начинаю топить, а уже давно пора бы. В избушке 19, потому что на улице и ветрено, и прохладно. И выдувает тепло с достаточно хорошей скоростью. Ладно, дерзай. Мне пора вновь приступать к шлифовке. Однако, судя по всему, все успели насокращаться, и у зверюшек наступил тихий час. Пуша устроилась на ноутбуке, понравился он ей. Веська вроде как смирно посапывает на коврике. Карька, как обычно, под кроватью. А Бонифаций демонстративно, сказав свое кошачье фе, отправился спать на теплую печку. Ну что ж, одеваю комбезик и стартую в Савиный Дол с Кубиком пообщаться. Ух, Куби, изметай же тут у вас на верхотуре-то. Ветерок еще тот. Ух ты, во что моя сосенка превратилась. Какая прелесть. Вот это да. А елка восседает на ветру. Точно. Объем повышает. Косматость. В смысле перьеватость. Чтобы фуфыриться лучше. Разрабатывает. Ну что, пес, пойдем гулять. Лишь бы нас не сдуло. Хотя с тобой это вряд ли унесет. Ох, вернутся хозяева только к вечеру. С кормами. И затем долгое время Ники в город не ездить. Да и в машину не садится, потому что уезжает она вместе с Артемом в Питер. Надо ее ремонтировать. Но
Надеюсь, что возвращение состоится благополучно. Ну что, идем? Всегда готов? Ну, да. Пойдем прогуляемся. Снежок метет. Ой, ветерок завывает. Зима, знаешь ли, ноябрьская. Она началась неделю как, точнее даже 2. И продолжается уже достаточно давно. И что, чуть перчатки мне не порвал. Наигрались. Да, гуляли мы недолго сегодня, где-то полчасика. Но ей-богу, сдувает ветрюга, тем более на возвышенности, куда мы обычно уходим. Приличная. А? Зато погулялись. Узкую кому почесали. Слушай, я хочу пойти посмотреть, как там Пуаро. На месте или нет? Ладно, я вечерком еще зайду. Давай, лезь к нору, отдыхай. Вот что-то не везет мне на общение с котом. Опять день шлындает, шныряет, мышкует. Ну что ж, сторожевой кот. Ему положено периметр обходить. Ох, как же я рада, что синичка, которую я в чарнике притащила, оказалась в достаточно хорошем состоянии, была выпущена. Причем с зеленым колечком, со странным номером. Ну, а тут порхают сычи. Всепогодные. Да, в дупляночке сейчас, наверное, приятнее было сидеть, чем вот так в открытом вольере. А, лучика опять не видать. Ну да ладно. Меня свои зверюшки ждут. И что там делается, никому не ведомо. Хотелось бы поскорее выяснить. Все нормально? Бонька с печки спрыгнул. Так, Пушка, с тобой все хорошо? На Бонькином месте, да? Ну, естественно, возмущается. Так, по кровати прыгали. Ну, все ясно. Мне повстречались 2 ребята из соседней деревни, шли с лопатой. Видимо, родственникам помогали снег разгребать на участках. Так что неудивительно, что кое-кто тут бдительность проявил. А ты меня встречать держишь, да? Сейчас покормлю еще разочек. И печку уж пропить давно пора. Бонь, что-то у тебя взгляд такой, ну, словно тебя обокрали, малыш. Да все хорошо, ну успокойся ты. Только гулять не уходи опять. Ты сегодня полдня на улице провел. Ой, ну все, я рада, что все замечательно. Но вечером мне опять предстоит вас покинуть. Ух, как мы корм-то хомячим, а? Кушай, кушай. Ну чего, это уже 3-я кормежка с утра. Ночную не считаю. Нормально. Нет, все-таки я решил ее почаще кормить. Через небольшие интервалы времени. Как только поест, все убираю. Если, естественно, оставляю водичку. Но потом разогреваю на теплой еще печке и даю. Вот, наигралась сегодня, наобщалась. А то ведь катетеры-то ей ставили, из-за чего лапки выбрали. Потому что она в какой-то момент вообще есть отказалась. Ну, надеюсь, что дело идет на поправку. Ладно, хватит болтать. Надо печь топить и шлифовочку продолжать. Собаки Бонифации вернулись с недолговременной прогулки. Еще по такой метель. Долго не погуляешь. У всех отменный аппетит. Веська ждет своей очереди. Снова пытается заигрывать с малявкой. Ну, а та уже насытилась. Мы с ней немножко поиграли. И улеглась. Что? Ну, очень хочется, да? Ну, очень. Ну, если очень хочется, но нельзя, то можно. Но только не сейчас, да, и немножко отдохнуть. Я все жду, когда Бонифаций Сергеевич проявит свою благосклонность. И почему-то ожидаю, что в скором времени эта парочка, столь схожая по окрасу, будет валяться на одной подушечке. Нет, не здесь, а на Бонькиной, которую малявка также облюбовала. Да, Пуш, попал ты в веселую компанию. Но самое интересное, что уже за один день, даже полдня, она уже училась сидеть у меня на плече. И каждый раз, когда я оказываюсь в кресле, старается меня настигнуть и занять это выгодное местечко с хорошим обзором. Вот, теперь будет у меня такая ведьминская кошка. Ладно, все замечательно.
Но рано или поздно. О, Мур. Даже Мурмяу. О, членораздельные. Нет, сначала я пообщаюсь, потом ты. Ладно, все устроится и образуется. Ну, еще один подход. Под хруст челюстей Бонифация. Киса тоже решила полопать уже сухого корма, потому что от паштетика ничего не осталось. Через пару часиков я тебе еще насыплю. А за окнами метет метель. Эх, великолепная веселая погодка. Но лучше уж смотреть на нее из окна. Что ж, Мурмяу, здоровья всему, удачи. А нас теперь в избушке стало 5. До свидания. Дальше расскажу, что произойдет. А пока всего наилучшего. И продолжение, как всегда, последует.